Истории свинок. Храп. Чё это? Эй! Ну проснись. Проснись, жердяй. Господи. Давай вставай, жирный. Чё? Блин. Давай вставай, уродище! Что? Его точно должно сработать. Ну нет. Ну держись, Соня, Соня. Сейчас я разбужу тебя поездом. Надо включить этот шлагбаум. Никакой реакции. Я его точно взорву. Да блин, Вася. А что за фигня? Чё? Кончай храпеть. Блин. Переведено и озвучено каналом Ромыч Плюс.